Всем привет, ребята! С вами Кот в Косах. Это программа новогодней фотозоны. Я вам расскажу про такую интересную фотозону, где есть настоящий Дедушка Мороз. Только почему-то он в каком-то свитере. Вот. И в очках. Также тут есть елка, на которой висят снежинки, сердечки, звездочки и красная звезда, как у Москвы. Также тут есть две картины. Одна, видимо, фотография, а другая нарисованная. И всем пока, ребят. Счастливого Нового года. С вами был Кот в Косах. И это была программа новогодней фотозоны. Всем пока.